нашел. Будет каждый второй до начала. После этого чем ближе будет финалу, этот пацан будет расти к сроке от 50. И так ты перенеси просто бешеный стиль. Пока что здесь только мозг и поэтому матер. Придут сюда другие серьезные дяди. Устроят пати, каких-то не было еще пока. Пока что воздух в руках, воздух в руках. Наверняка это процедура дома. Мы чувствуем себя в Томске давно как дома. Все симптомы на лицо, это заболевание распространяется вместе с приколом нашей компании. И для начала сюда выйду парил. Чувак, который давно мечтал, слабо крутого барабанщика и ее настиг. Порой он, поскольку у него повешен язык, уходит из этого работы. Он сейчас покажет свое мастерство, покажет пол. Кто сидит, только барабаном. Сейчас он наконец-то сделает это комплименты вокруг. Пока что есть пусть его рифм достаточно. Теперь слушай внимательно, внимательно. Сейчас он выпадет и станет как часто начал. Он выполняет важную задачу. И также важную задачу выполнил. Не зря же мы доехали до вас из Москвы. Итак, где мы все там, вот мой вопрос. Пока играют сами, пошел видимый босс. Где мы все там? Мы вам привезли тепло, пока не надо. Подойдите ближе, нам еще момента. Где мы все там? Мы вам привезли тепло, пока не надо. Подойдите ближе, нам еще момента. Где мы все там? Ну а сейчас так легко выжил да мужчина, просто стыженный силу наполнил его организм. Он чудо пизда, он пойдет, все пизда. Так понятно, что он всего охуевая. Саша нереально соображает, что много, но один потом понять, что вы от этого уже спал. Итак, он отдает отсчет. Вы видите, как он уже прет народ. Еще один господин сейчас выйдет на сцену. Это гитарист и клавишник. Это ваш право, спорный прокуратор. Поддержи его срочно. И так как что, ваши руки оставаться должны. Мы уже здесь, мы готовы и подпишены. Но мы надеемся, что вы рассмотрели при этом. Начало припева, конец куплета. Мы вам привезли тепло, понятно. Подойдите ближе, нам еще на место. Мы вам привезли тепло, понятно. Подойдите ближе, нам еще на место.